Городу Горловка исполняется 241 год со дня основания. И мы поинтересовались у жителей города, нравится ли им Горловка, хорошо ли им здесь живется, что бы они хотели изменить и что бы хотели пожелать городу на день рождения. Скажите, вам нравится ваш город? Я от него просто кайфую. Еще бы работа у нас здесь была, было бы вообще прекрасно. Что бы вы хотели изменить? Ой, Россию нам побыстрее бы сюда внедрить, и все у нас было вообще замечательно. Ваши пожелания ко дню города? Ой, хочу, чтобы все люди были счастливы, добра всем, улыбок, и чтобы у всех все было хорошо, и мечты сбывались. Спасибо. Скажите, вам нравится ваш город? Очень. Скажите, вы бы хотели что-то в нем изменить? Чтобы был мир, прежде всего. Чтобы не было безобразия то, что Украина нам причинила, а все остальное приживется. Спасибо. А ваши пожелания ко дню города, Горловки? Чтобы не сдавался и цвел еще краше. И чтобы люди жили еще лучше. Спасибо вам большое. Нравится ваш город? Конечно, нравится. Что бы вы хотели в нем изменить? Все у нас хорошо. Ваши пожелания ко дню города? Добра, здоровья всем жителям нашим. И мирного неба. Спасибо вам большое. Нравится наш город. Что бы вы хотели в нем изменить? Побольше зелени и цветов побольше. Ну, конечно, сейчас осень уже, все такое вот немножко наш город становится таким каким-то. Но все равно настроение хорошее, позитивное, все. Ваши пожелания ко дню города? Ко дню города. Чтобы всем было весело, чтобы все были здоровы. Спасибо. Да, конечно. Что бы вы хотели в нем изменить? Изменить? Ну, чтобы дороги появились, наконец-то. Ну и, в принципе, больше праздников, радости. Скажите, вам нравится ваш город? Да не то слово, самый лучший город на Земле. Скажите, вы хотели бы что-то в нем изменить? Ну, конечно, бы хотелось. Так, благоустроить дорожки, какие у нас, да. Вы сами знаете. А если хорошие еще дороги сделать, то лучше Донецка будет. А ваши пожелания ко дню города? Ко дню города? Что я пожелаю? Мирного неба над головой, здоровья, счастья, любви. Спасибо вам большое. И вам. Скажите, пожалуйста, вам нравится ваш город? Да, нравится, очень. Что бы вы хотели в нем изменить? Дороги. Больше ничего, дороги. Ваши пожелания ко дню города? Дай Бог, чтобы всем было мирно и хорошо жить. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Скажите, вам нравится ваш город? Конечно. А что бы вы хотели в нем изменить? Не знаю. Изменить можно все. Ну, хорошему, конечно. А ваши пожелания, скажите, ко дню города? Процветал там. Ну, что такое, спасибо. Нравится ли вам ваш город? Да, в принципе, нормально. Уже много лет тут живу. Что бы вы хотели в нем изменить? Сейчас я секундочку. Сделать больше развлекательных заведений для молодежи. И скажите пожелания ко дню города. Хочу, чтобы тут все было прекрасно и у нас тут быстрее все наладилось. Спасибо большое. Скажите, вам нравится ваш город? Очень. А что бы вы хотели в нем изменить? Вот уже ж наводят красоту на площади. Хочется еще парк Горького, чтобы обновили, чтобы все было красиво, чтобы было где место и с детьми погулять, и отдохнуть. В принципе, стараются. Я думаю, все будет хорошо и красиво. А ваши пожелания ко дню города? Пожелания. Всем желаю мирного неба, здоровья, сил нам, терпения. Чтобы все у всех было очень хорошо. Чтобы не гибли ни дети, ни всегда... Был мир во всем мире. Спасибо вам большое. Спасибо. Нравится. А что бы вы хотели изменить? Чтобы повеселее краски были. Спасибо. Скажите, вам нравится ваш город? Конечно, я в нем родился. А что бы вы хотели изменить? Все. Вам нравится ваш город? Естественно, замечательный город. А что бы вы хотели изменить? Людей. Ваши пожелания ко дню города? Будьте добрее. Друг другу. Наверное, как-то так. Спасибо. Скажите, вам нравится ваш город? Очень. А что бы вы хотели в нем изменить? Да. Нравится ваш город?
Местами. Местами нравится, местами нет. А площадь нравится. Что бы вы хотели изменить в нем? Я бы хотела, чтобы вот такая плитка была вот чуть дальше. Вот там вот по Победе, Победа 20, Победа 26, где асфальта вообще нет. Я тоже хочу, чтобы была такая плитка. Ваши пожелания ко дню города? Мира. В первую очередь мира. Нравится ваш город? Ну, конечно. А что бы вы хотели в нем изменить? Ну вот уже меняется, видите, будут уже и фонарики, тут это самое классное. Ваши пожелания ко дню города? А когда ты говоришь? 20 сентября, это воскресенье. Ну, чтобы так дальше продолжать, не это самое. Не останавливаться, на достигнутом.